Здесь вот очень сильно прям замело. О, еле вылезли. Сейчас говорю Рушану, надо это. Кур сейчас загоню. А пацанов выпустим. Топор либо тупой, либо бревно такое, да? Это орех просто. А, я тоже не могла вот как бы загнать их еще. Давайте. Давай. Домой. Давай домой. Шуруем. Домой. Там, вон, идите, ваша. Подружайка яйцо снесла. Идите, проверяйте, давайте. Все. Куда? Домой. Домой, сказала. Быстро. Куда ты бралась? Так. С прической. Домой. Быстро. Побежала. Руш, это, дай чем-нибудь закрыть, чтобы они не вылазили. Все, зашла последняя. Что вот такое? Чем-нибудь подпереть? Ну, вон ведро можно. Но не важно. А что, дядь Коля опять пошел на речку? Что ты забыл? Пошел опять на речку. Наверное, хочешь посмотреть, как мы будем на коньках кататься. Тоже коньки взял. А? Тоже взял. коньки взял? Ага. Ну ладно, пойдем. Тебе все нормально? Носки там подходят? Да? Не толстый сильно? У меня все подходит. Ну все, пойдем. Ой, счастье, это счастье привалило. Погулять-то выпустили, да? Пацанов. Тут Патрик. Кусочка, а? Все. Мы пока дойдем, да? Пока дойдем, решил к этому. Ну? Ты зачем его за хвост? Ты зачем его за хвост кусаешь? А? Так, аккуратно. Вот Всё, так вот они играются, хватит. а потом еще нас прикусят. Хватит. Успокойтесь. Дядь Коля пошел смотреть, катаемся мы на коньках или нет. Ага. Дядь Коля в школу ходил на коньках. Я ему говорю, по речке, что ли? Нет, он говорит, то, что он на коньках катался, еще когда в школу последний раз тут, ходил. где малый снег, можно кататься. Угу. Ти там, де не ходили, Діана. Он де не ходили, а там і катайся. А де ходили, там плохо. Вон туди їдь. О, там. А то де втоптано, воно. Где утоптано них? О, видишь? Вот здесь надо, где не утоптано. Сейчас как разгонюсь. Хорош, убери эту собаку. Все, вставай, а то он тебя сейчас это... Макс, Макс, иди сюда. Максик, идем ко мне, иди. Руша, там так долго обувается. Патрик. На Патрика. Аккуратно, Руш, опасно. На Патрика не наедь. Ну как? По Патрику только не проедь. Он лезет. Патрик, иди сюда, патриот. Что ты лезешь к нему? А? Да Патрик лезет. Патрик, дай ему нормально покататься, патриот. А? Да, тебе. Я Патрику говорю. Ну давай, покажи класс. Тут местами бывает отлично. Да, вот здесь вообще клево идет. Ага. Патрик, Макс, идем сюда.
Патрик! Иди ко мне, ко мне, ко мне, ко мне. Ты чё? А сразу бежит. Иди сюда, иди ко мне. Макс, иди сюда, иди на меня, зайчик, Макс! Иди, зайчик! Смотри. Макс На носит. середину речки. А? На середину речки хочешь? Не, я боюсь. Там все равно, мне кажется, это опасно. Пацаны сейчас нагуляются. Нагуляются. Это обалденный лед. Да? О! Макс! Макс! Он не может понять. Скажи, да что такое у тебя катится? Зачем Ногами ты не катишься? двигайся, а едь, да? Ага. Здорово. Вот это настоящая зима. Ну да. Макс-то хороший. А Патрик где? Иди ко мне, мой. Чудик. Макс, Думаешь, на ревность его взять? хороший. Давай будем вместе. Макс, хороший Макс. Хороший песик, Максик, Какой Макс. хороший, молодец. Максик. Молодец. Максик хороший. Хороший. Хороший Максик. Он Хороший. знает уже. Хороший Максик. Пался? А, он самый, Поймался, да? самый такой же. Видите, Макса спокойно отпускаешь, все. И он за ним идет. О, Макс знает Давай, Макс, заходи домой. свое место. Вот все. Оп, и зашел. Ну, этот хулиган, а. Да. А я здесь расчищаю, видите, территорию. Хочу убрать, потому что потепление. На него. Теперь Патрик злится на него. Ага, что загнали. Потепление. Ты из-за тебя меня загнали. Потепление будет, и это... Что ты мою лопату забираешь? Надо вот сюда, все, к бассейну. Так не натаскаешься. У нас просто одна телега, она занята. А мы на телеге будем дождь перевозить. Ну да, да и нам не отвезти туда. Навоз надо в сторону реки отвезти. Мы не отвезем. Такая дорожка вся замерзшая, неровная же. То здесь мы утоптали ровная, а там-то нет. Вон крольчиха ест. Дали ей капустки
подойду, она убежит. Ну, боится. Вон капустка, комбикорм, снег. И эти наяривают тоже. Тебе дали? О, они уже капусту. А, нет, есть у них там капуста. Аккуратно, аккуратно, выпрыгну сейчас. И тебя уже выпрыгивали? Ага. Давайте, заходите. Я сейчас лапу передавлю. Заходи, заходи. Убирай свои лапки. Убирай лапы. Да убери ты. Все. Сначала, если честно, я немножко разволновался. Думал, что вот здесь вот проходят балки, вот, подбиты доски, снизу поштукатурены, сверху глиной засыпано.
Потом с той стороны начал разбирать. И уперся, получается, в брус, вот, ну, в кругляк. С этой стороны начал разбирать, смотрю, здесь доска, думаю, нифига себе, что здесь получается. Доски, потом камыш, потом сверху опять доски, потом глина. Вот. А тут нет, тут, оказывается, вот она, одна доска, получается, горбыль. Вот. На него я там нарвался сверху. Вот, так что все нормально. В принципе, вот и все. Наружу выход есть. Сейчас пойду с той стороны снимать. Нэнси, скажи-ка на милость, ты что там делаешь? В смысле разведка? Проверяешь, все ли на месте, да? Все ли правильно? Капец, коза, блин. Сейчас буду первый раз выпекать хлеб. Ну, батончики, все такое я уже делала. Надо было масло. Только мне так жарко. Тесто постояло с часика. Хорошее. Надеюсь. Посмотрим. Если рецепт получится, я обязательно потом еще отсниму уже. Покажу результат. Так. У нас сегодня на обед суп гороховый был. Такой суп красивый получился. Покажи. Мне вообще нравится эта кастрюля, потому что крышка прозрачная. Просто она сейчас запотела. Вон какой супец. А что радует, то что, блин, там все свое. Картошка вот здесь, в этом супе своя. Потом туда помидор добавила, морковь своя, а помидор свой. Перец свой, лук свой. Только горох не свой. Ну, горох, да, и говядина. Так. Присыпаю форму мукой немного и закладываю. Опа. Рушал говорит, маленький будет. Ну, еще поднимется, потому что... Ничего, нормально все будет. Не влезет, влез же. Все, прикрываю я пакетиком и отставляю на 20 минут. Пусть поднимается немного, пока разогрею духовку. Сделаю уборку. Ночную уборку. Ты поближе к стене подвинь его, потому что там это тепло как раз таки. Быстрее. Вот ближе к стене, Нормально. Быстрее поднимется, быстрее спать пойдем. Да я тебя вообще не держу. Ты собрался здесь хомячить. Давай же поедим. Я говорю, ну хочешь ешь, я не буду. Но еще надо отвлекать мне в это время есть. Но надо мной там уже стегутся. Пишет, говорит, Диана, ты опять там ешь? Я пишу, не ем. А сама сижу, жую. Так что это?
учусь. Если бы это распирало бы, то тогда бы можно было Да бы дело не не есть. в этом. Дело не в распирало, Рушан. Дело в том, что это очень вредно. Ну да, я Если слышал, распирало. Поверь. организм там потом ночью не спит, Если б даже и распирала, ела. Вот я, знаете, за тот образ жизни, вот если я хочу есть, не в плане там поздно, да, если даже у меня была бы склонность к полноте, и я хотела бы есть, и у меня стояла бы выбор, стоял между красотой, фигурой и вкусное съесть пирожное, я бы пирожное съела. А если касается вопрос здоровья, ведь лишний вес это же это. Я, наверное, тоже бы пирожное выбрала. Хорошо, но мы же... Вот мы сейчас занимаемся, да? В 12 часов ночи ты собираешься есть. Это же тоже не твое... Это тоже твое здоровье. Правильно? Нет, ну я понимаю, что это, ну блин, я просто говорю, что вот, ну захотелось, я что сделал? Может быть поем, а может не поем, могу чай попить. У меня вообще организм, знаешь, такой, я, грубо говоря, могу сам себе сказать, допустим, ты не хочешь есть, и голод у меня Ну, ты уходит. скажи. Не, я предложил. Просто, знаешь, это... Только ели мы, вот лазанью поели, суп ели сегодня. Я, бывает, булочку перехвачу сладенькую, Була, раз. кстати, да, он, смотрите, это, приготовила с вареньем. Я булочку, допустим, перехватил сладенькую, да? Опа, и у меня это, потом что-то такого, знаешь, существенно становится, хочется. О, поднялось, я думал, не Такая поднялось. форма будет не очень симпатичная, да? Нормально. Смазываем молоком. Можно просто водичкой смазать. Если у меня не было молока, я бы водой смазала. Так. Что, я умыла, что ли, уже? Ох, я шустрая. Присыпаем немножко мукой. Думаю, достаточно. И делаем надрезики. Как-нибудь кто-то стреляется. Блин, Руша, что-то не получается сделать надрезики-то. Да, нормально, там слегка. Это будет называться, короче, хлеб. Нарезной. Ну, как батон нарезной, но это хлеб. Ну, забыла, как хотела сказать. Не режется. Блин. Да ладно, и так сойдет. Это знаете почему? Это потому что время уже позднее, спать пора. А не хлеб выпекать. Да? Вообще хлеб ночью выпекается. Хлеб ночью выпекается? Да, чтобы утром его по магазину развозить свежим. А нам утром съесть, да? Угу. Чтобы он успел остыть. Ага. Опять неправильно. Опять неправильно. Выше. А подожди, а где у тебя подгорало? Помнишь, ты говорила? Нет, Да нет. все я правильно делаю, Леш. Неправильно. Почему? Объясни. Ну в пазы надо вставлять. Ну, хорошо, на, попробуй вставь. Наоборот. Что наоборот? Переверни решетку. Вот так? Вот так. Уверен? Да. Да я сам Послушай вставлю. мужчину и сделай все наоборот. Короче, вставляй, как тебе удобно, блин. Вот вставляй как надо, да, Рошан? А не Нет, как тебе удобно. удобно, а надо, Нет, как я Рошан. тебе говорю. Давай, я подержу камеру. Давай. Парный бабай. Вот тебе и бабай. Посмотрим на твоего бабая. Ну, покажи мастер-класс. Это ты как сделал? Вот немножко, вот так. Вставляешь. И все. Хорошо, а в чем разница, если я ставлю вот просто вот на эту железячку? Она не стоит неустойчиво, так она никуда не денется. Серьезно? А так куда бы делась, объясни? Убежала бы. Понятно. Буду знать. Там все рассчитано. Чтоб, короче, не убежало у меня миллиметры тесто. рассчитаны и тому подобное там. Да? Выше, ниже, все же это продумано. Кем это? Индезит французами или кто делает их? Не знаю, готово или нет. Прошло уже 35 минут. Я думаю, уже должен быть готов. Как говорят, горячий сырьем не бывает. Да. Вот так вот вроде бы симпатичный. Че, не буду, наверное, я его
сейчас Нет, трогать, это на утро все. потому что, да, остыть должен. Так вроде бы симпатичный такой. Ты накрывать его не будешь? Накрывать, чтобы мягкий был. Угу. Если честно, люблю хрустящий. Ну ладно, оставь тогда таким. До завтра. Завтра Да. уже разрежу и покажу, да? Сухарик. Да, ну пусть будет сухарик, зато будет хрустящий. Ну да. Конечно, я очень люблю, мне кажется, как и многие любят это горячий свежий хлеб, сверху сливочное маслице с чаем. Так и просится, но нет. Надо поставить суп в холодильник.